Дорогие друзья, всем здравствуйте. Итак, мы закончили очередной ремонт бассейна. Размеры бассейна 6х4, глубина 1,50 м. Пленочку использовали здесь Алькарплан, рисунок колотый камень. Преимущество данной пленки: на полотне не видно стыковочных швов. Друзья, при выборе пленки будьте аккуратны. У кого есть вопросы по отделке бассейна, по ремонту бассейна, задавайте в комментариях. Оставайтесь, друзья, с нами. Конечно же, кто не подписался на наш канал, подписывайтесь, чтобы не пропускать вот такие вот видеоролики.